Уважаемые студенты, добрый вечер. Сегодня у нас тема «Герои татарского народа». Довольно-таки интересная тема. В каждом народе есть выдающиеся представители, личности, которые внесли огромный вклад в развитие своего народа и того места, где они жили. И среди татар тоже их огромное количество людей. Ну, давайте перечислим, кого вы знаете из них. Мусаджали, Муса Джалиль, Адель Кутуй, Адель Кутуй, это военные герои и писатели еще выдающиеся. Еще кого? Абдулла Алиш, Абдулла Алиш, Девятаев. Девитаев, Но он не татарин. угу. Крещен татарин, ага. Крещеный? Еще Абдулла Тукай, отлично. Еще Марджани. Марджани. Вы кого можете вспомнить? Ага. Фатих Карим, писатель, совершенно верно. Вот у нас Коран перевел. Батулла, писатель, да. Герои или известные люди? Известные, да, личности. Они какие героями считаются, да. Ильяскар Камалов, Тазигизад. Тазигизад. Пойдем по улице. Да, Нет, по улице да, можно по идти улицам в Казани, и центр там можно. каждая улица практически названа известной личностью, да. Амирхан. Фатих Амирхана, да. Хади Атласи, очень много личностей. Салих Сайдашев и другие. Вот из них мы можем видеть некоторые на этой фотографии. В основном они писатели, общественные деятели, да, или люди военной эпохи, люди войны, каких-то героизмах, подвигах были участниками каких-то подвигов. Вот здесь мы видим много и духовных деятелей. Если в целом посмотреть, дореволюционный период, он полностью связан с духовными деятелями. Там выдающиеся мыслители, просветители, писатели, деятели культуры и духовности, они в основном были из религиозной сферы. А уже советский период это больше научные деятели, ну, фронтовики известные, военные герои и писатели, деятели искусства, культуры, политики, депутаты, может быть, даже. Вот, поэтому в современный период мы можем тоже также отметить известных спортсменов, известных ученых, исследователей, журналистов популярных, таких вот тех людей, которые имеют большое влияние на развитие общества, много наград и в то же время вкладов в развитие общества, как в науке, как в культуре, так и вообще развитие государства. Вот, ну давайте некоторых из них сегодня, сколько успеем, столько и рассмотрим. Один из первых таких выдающихся деятелей татарской культуры является, ну скажем так, в истории татар это Кубрат хан. Этот хан жил в 635 году, он построил государство Великая Болгария и долгие годы им управлял. Великая Болгария находилась на севере Черноморья, это Крым, и вот это Азовское море все туда входило. Вот этим государством он управлял долгие годы, но после его смерти это государство распалось, и сыновья не смогли удержать единство в государстве и вынуждены были под натиском соседних хазаров, под этими войнами, они вынуждены были перекочевать в разные места. И вот большая часть из них перекочевала сюда, в Волгу, и они здесь построили Волжскую Булгарию. Вот второй герой татарского народа это Алмуш-хан. Этот правитель жил в Волжской Булгарии, и с ним связано объединение булгарских племен и также принятие ислама в качестве государственной религии в 922 году. Поэтому это вот событие в истории татар, она сыграла ключевую роль, которая изменила вообще ход истории и вообще культуры, традиций татарского народа. Так, и в этом смысле мы про Алмуш-хана узнаем по записям Ибн Фадлана. Это арабские путешественники, который был в посольстве, отправленный
халифом, багдадским халифом Аль-Муктадиром, для того, чтобы Булгар признать как исламской страной, государственной религией в Булгарии ислам, и также помочь булгарскому государству. Вот в этом караване как раз Ибн Фатлан был, и он описал муж хана. Вот. И настоящее имя его Джафар ибн Абдулла. Он с этим именем чеканил монеты. Вот, мы, как бы, историки нашли, археологи, монеты того времени, как раз там его имя и упоминается. Они есть в музее в Булгарии, можете посмотреть, там государственный музей, все это хранится. Так, а второй у нас известный такой выдающийся герой. Отдаюсь, откроется. Так. Вот. Второй выдающийся герой татарского народа — это Кулгали. Он жил с 1138 по 1236 годы. Он жил в Волжской Булгарии. Даже известно, что он где жил. Жил в городе Белярск. Вот. Ну, известно то, что его настоящее имя Мухаммед Хаджи Гали ибн Мир Худжа. Вот, он окончил медресе в Булгарии и там же, в городе Беляре жил и там же и умер. Город Беляр — это вторая столица Волжской Булгарии. Это вот большой такой средневековый город был в те времена, самым большим городом, богатым городом. И вот чем он вошел в историю? Он написал удивительное произведение под названием «Киссаи Юсуф», где отражены гуманистические идеи о добре и зле, насколько важно быть человечным, и всегда, оставаясь человечным, ты побеждаешь вообще судьбу и становишься более счастливым. Поэтому «Киссаи Юсуф» — это произведение, взято из Корана, стих Коран, сура Юсуф называется. Вот эту суру он сделал в виде стихотворной форме, вот поэмы, вот такой, смотрите, такой четверостишие, можно сказать, вот очень красивым слогом. Он это скомментировал, вот этот суру. И там описывается история жизни самого красивого человека на свете, Юсуфа. Вот его братья, как бы, братья Юсуфа, их 11 было, они завидовали Юсуфу, насколько отец Якуб больше обращал внимание Юсуфу, и поэтому решили избавиться от него, чуть не убили, бросили в колодец, и оттуда его забрал караванщик, который продал в Египте как раба. И он Юсуфа, так как он был самым красивым мальчиком того времени, на него была огромная как бы цена, и купил только правитель Египта, то есть или заместитель фараона. И вот как у них не было детей, как раз как приемного сына они воспитывали Юсуфа. И вот жена Зулейха влюбилась в Юсуфа, и там происходят такие события, как бы она не могла себя сдерживать уже настолько, очень красивый и очень порядочный был этот Юсуф, и еще грамотный был, отец очень много вложил в парня при воспитании, и она не смогла сдержаться, хотела как бы с Юсуфом быть вместе, изменить мужу, но в этот момент Юсуф смог сдержаться, он тоже как бы чувствовал к ней определенные как бы чувства были, но он как бы смог себя сдержать, и в это время пришел муж и все узнал, что как на самом деле, и он, чтобы избавиться от такой ситуации, вынужден был отправить безвинно Юсуфа в тюрьму. И вот там сидел он 17 лет безвинно, и он много, и 7, там разные цифры приходят, и вот там он воспитывал тюремщиков, и многих, как бы, многим помог стать более счастливым, поставить на прямой путь. И после увидел однажды фараон сон, где говорилось, что, он не понимал смысла этого сна. Тогда
искали толкователей снов, никто не смог объяснить, и вызвали Юсуфа. А Юсуф был самым лучшим на тот период толкователем снов, и он рассказал фараону, что как есть. И тогда фараон понял, что это человек необычайной величины и очень просвещенный, просветленный человек. И он освободил невинного, ну, то есть снова произвели судебное расследование, и его освободили из плена. И тогда фараон сказал: стань моим помощником, давай, там задача такая была, что 7 лет будет очень плодородный год, много урожая, а 7 лет будет засуха, от которой все, там, многие пострадают. И вот задача стояла, чтобы накопить много зерна, хлеба, и остальные 7 лет уже засушливо выжить. И вот фараон сам не мог, он понимал, что у этого парня есть потенциал. И вот нанял его как государственного деятеля. И в итоге настолько успешна это была деятельность Юсуфа, что он в этот период, засушливый период, смогли выжить. То есть Египет как государство выжило, и народ выжил. Фараон даже полностью оставил власть ему, и Юсуф стал самым крупным правителем в мире, то есть руководителем Египта. И во время голода приехали еще братья, они тоже на тот период очень сильно голодали. Он их всех простил, и также он встретился с Зулейхой, и у них вот эта любовь, она еще больше увеличилась. На тот момент уже муж Зулейхи умер был, и они создали семью и так счастливо прожили свою жизнь. Вот это очень красивой стихотворной форме Кулгали рассказывает в своем произведении. На русском и татарском языке есть, советую почитать. Вот книжка выглядит примерно таким, продается в многих книжных издательствах. Завтра на концерте это будет петь. Классно. Есть спектакль, есть кино, есть шикарный сериал, «Юсуф» называется, тоже очень хороший. Для девушек особенно очень рекомендую посмотреть. Он иранский, ну как турецкий, снят очень красиво и глубоким смыслом. И переходим к периоду Золотой Орды. Во время Золотой Орды также были герои у татар. Самый известный такой герой – это Узбек-хан. Он был выдающимся государственным деятелем, правителем Золотой Орды, жил до 1342 года. Именно при нем ислам стал государственной религией в Золотой Орде. И государство достигло наивысшего расцвета. Где-то 40 лет он правил, и его период был таким знаменитым, и вошел в историю этим. Второй такой герой – это Махмуд Сараи. Он был поэтом и государственным деятелем. Жил в Золотой Орде и также в Египте, в мамлюкском Египте. И он написал несколько стихотворных таких книг. Сборник, например, Китаба Гулистан бит Тюрки. Вот здесь он как раз очень красивым слогом описывает. Это поэзия. Это кто творческим понимает творчество, для них это очень классное произведение. Вот. И переходим уже к периоду Казанского ханства. Казанского ханства. В принципе, героев много во время Золотой Орды. Вот несколько только я вам отметил. Во время Золотой Орды, во время Казанского ханства самый первый, кто нам приходит в голову, это известный правитель Улуг Мухаммед хан. Он был некоторое время правителем Золотой Орды. Он старался объединить земли Золотой Орды, однако ему не удалось. Там в борьбе за власть его победили конкуренты и, то есть, другие собратья, скажем так. И он вынужден был своими сторонниками приехать на территорию Казанского вилаята, то есть наместничество. И здесь организовал отдельное государство под названием Казанское ханство. И вот он правил с 1438 по 1445 год. Вот сохранилось даже письмо турецкому султану Мураду II. То есть он заключал дипломатические союзы, и поэтому как первый правитель Казанского ханства, он вошел в историю. Во время Казанского ханства был выдающийся еще один поэт Махмуд Мухаммадьяр. Коротко Мухаммадьяр его звали. Он был религиозным мыслителем, философом, и у него есть тоже произведение, связанное с поэзией, большей части.
Вообще период в Волжской Булгарии, Золотой Орды и Казанского ханства — это такой бурный расцвет поэзии был на тот период. Очень много было книг из-за рубежа, из восточных стран. Вот эта культура, сочинений стихов, поэм, рубай, все это было очень сильно распространено в Казанском и других вот этих государствах, ханствах татарских. Вот. Ну, про Мухаммадия что можно сказать? Он был потомственным богословом, работал в правительстве, был даже приближенным хана и даже участвовал в дипломатических миссиях и был убит в одной из таких поездок в Муром. Вот так его судьба. Но сохранилась поэма «Дар мужей». И ну, он что проповедовал, как все поэты того времени, любовь, красоту, гуманизм. То есть такая традиция, нравственные такие помыслы у всех этих поэтов было в стихах и поэзии. Ну, еще одна правительница, скажем, герой того времени — это Сюембике. Она была правительницей Казанского ханства 1549 по 1552 годы. Она была женой 3 ханов татарских. У нее ну, она была одарена внешней красотой, умом, но в то же время у нее была такая тяжелая очень судьба. Она была ну, не свободна, скажем так, в своих многих решениях. Была дочерью Бея Юсуфа, то есть это основатель династии Ногайской Орды. То есть они относились к роду Идыгея, династии Ногайской Орды. Вот что было? Ее выдали замуж, и выдали замуж ее в 30-х годах, поэтому здесь она оказалась в Казани. И, однако, его муж был ну, таким чуть черствым, первый муж. Сейчас про него скажем. Так, вот первый муж Джан Али был черствым, таким холодным человеком. Он не смог долго удержаться у власти и вынужден был уйти. Ну, его изгнали, получается. Там победила прокрымская партия. Джан Али был про московской партии, такой хан. Его изгнали, у них детей не было. И вот пришел к власти Сафагерей. Это был хан из династии Гиреев, крымских ханов. И ее выдали замуж за Сафагерей, чтобы, ну, с местным войти в местную колею, да? Да, продниться. И вот она стала жить счастливо с ним. У них родился сын Утамиш. Ну, однако при невыясненных обстоятельствах Сафагерей рано умер. Ну, возможно, отравили, может, своя смерть была. Вот, его похоронили рядом вот, с этим местом. Здесь есть мавзолей татарских ханов. Там похоронен 6 известных правителей. Вот здесь и похоронен Сафагерей. И вот и что тут случилось? И Сюембике стал управлять государством вместо своего еще маленького сына Утамиша. Утамиш, на тот момент ему еще было 9 лет, поэтому он еще не мог управлять, и вместо него... Я все время говорю 2 на экскурсии. Да, ну, он маленький был, действительно, и за него управлял мать Сюембике. Ну, естественно, она же не одна управляла, там были специалисты, скажем так, да, государственные деятели. То есть женщине, не всем женщинам удается такое, быть таким, ну, мужественным. Вот. Какой-то термин говорили. Кем она получается? Регент называется, Да, регентшей, да. Вот. И что случилось? Ну, тут Москва и Казань вели войны, Москва все больше и больше наступала, чтобы захватить территорию Казанского, весь Волжский путь. И вот одной из войн Сюембике, одной из войн, предпоследних войн, в 1551 году московские войска окружили город, и казанцы вынуждены были сдаться. Был заключен мирный договор, по который Сюембике, как пленница, должна была уйти в Москву. Вот такой был договор. Она
как по описанию русской летописи, пришла к могиле Сафагерею, своего мужа, очень сильно плакала. Вот здесь написано: пришла убитый горем, в спальницу мужа, обняла и, плача могилу, причитала жалобнее словами: «О, великий хан, ты в неведении, что случилось с твоей любимой женой и сыном, так же знай». И вот он рассказывает, что ее отдают жестокому царю московскому как пленницу. Вот, и последующая ее жизнь уже была сейчас очень как бы еще плачевнее. Ее посадили, получается, то есть казну Казанского ханства, и ее отдали все это в Москву. То есть и заключен был мир на этом. То есть там мир был надолго, однако и ее вот в этих плотах, все это золото, все, и ее прям все отправили в Москву. И дальнейшая судьба у нее была тяжелая. Через 1,5 года ее выдали замуж за третьего его мужа, получается, хана Касымского хана, за Шах Гали. Тут был очень жестоким правителем, как бы, ну, естественно, как бы, тем более она и не имела особо прав, как бы, и, ну, тут просто сын был, вот этот сын, и ее, он как все равно политический деятель считается на того времени, потому что династии ханов он был, поэтому к ней все равно относились с уважением, но все же она как бы жила последние годы уже очень тяжелой судьбой, и в итоге отец сколько бы ни просил, ну, вернуть дочь обратно, как бы, но Иван Грозный не дал разрешения, и вот в итоге она умерла в 1554 году, считается. Вот ее смерть в 1554 году. Ну, говорят, что она похоронена на территории современного города Касыма. Там есть старый мавзолей, мавзолей Шах Гали. Вот один из могил может быть ее. Вот такое есть предположение. Там недавно установили памятник в честь ее. Вот. Есть в татарском народе большое упоминание о Сюембике в литературе, и память о ней очень такое хорошее. Ее очень сильно как бы уважают, любят, особенно женщины татарские. Ну, в том плане, что почему ее любят-то? Символ страдания. Возможно, такое. Да, он любим был народом, действительно его любили. Она была необычайной, хорошей женщиной, девушкой, ну, уже как руководитель тоже страны, возможно, но просто ее такая судьба не сложный период, да, сложный период она попала. Не спокойное время, а вот неспокойно, как когда из-за рубежа, вот получается, московские государства уже вела активную борьбу за присоединение. Где-то Вот она. пишут, что она там 10 лет в Москве, нет? Все-таки. Ну, есть разные версии, но вот примерно несколько лет она прожила и умерла. А позже, спустя 10 лет, умер сын потом, Утямишев. Монастыря. Он был насильно крещен, этот парень, и в итоге у него тоже была как бы такая тяжелая утрата, тяжелая судьба, он рано умер. Ну, видимо, переживая от горя. Вот есть интересная легенда, действительно, давайте мы посмотрим. Есть знаменитая башня, названная Сюембике. Вот насчет этой башни есть 4 даже версии. Первая версия: Сюембике после смерти мужа в 1549 году сама велела построить эту башню рядом с мавзолеем. Ну, мы там же видим же сейчас, если пойти в Казанский Кремль, как раз мы видим, рядом с мавзолеем находится действительно эта башня. Вторая версия была уже как легенда. Иван Грозный как бы сильно хотел взять замуж Сюембике, и был заключен договор. И она сказала: выйду за тебя замуж, если ты построишь за 7 дней большую башню семиярусную, да? И все приготовили, все материалы, и начали строить. И вот каждый день один ярус, один этаж поднимали, и в итоге за 7 дней все это подняли.
И она, естественно, не хотела за жестокого царя выйти замуж, поднялась в этот минарет и спрыгнула. И этим завершается как бы ее жизнь. Она не Это, умерла, превратилась в прекрасную. да, естественно, в народе это говорится, что она не умерла, а полетела как птица, как лебедь. Вот. Так. Ну, еще есть третья версия. Ну, естественно, это как бы легенда. Такого не было, потому что это хорошо строится, долго строится этот минарет. Есть вот как раз третья легенда, что башня была построена чуть позже, на остатках ханского двора. Забыл в какой. Вот, где 17 век, говорят, 17 век. да. Я думаю, это уже археологи точно установили. Ну, народ считает, что это было построено во время Казанского ханства. Археологи говорят, что это было позже построено. Вот поэтому как бы народное Ну, мнение одно. очевидно. Да, смотрите сами, что вам интересно. Вот, естественно, есть много изображений, есть много баитов, связанные с Сюембике, как она вот прощается со своим народом, как бы уходит вынужденно, то есть ее берут в плен и отправляют в Москву. То есть она как бы по этому поводу очень много легенд и легенд, и вот и баитов. Баит, Ну, что это такое? Песнопение. песнепение, вид такой. Что-то громко думала, да? Что это? Мгм. Так, ну тут есть такие изображения того времени, как бы, ну, считается вот, как бы ассоциирует вот это изображение с Сюембикой. Так, что еще тут сказать? Вот бейт Сюембике, бейт. Так, хорошо, про девушек, женщин рассказали. И еще одного героя Казанского ханства, это Кул-Шариф, расскажем. Это выдающийся деятель, был из рода пророка Мухаммада. Он был сеидом, главой всех духовных деятелей Казанского ханства. Был поэтом, выдающимся религиозным и государственным деятелем. Он был приближен к хану и участвовал в дипломатических даже переговорах. И даже его очень сильно почитали, чем даже хана, да, настолько. И он даже последний, когда Сюембике уже отправили в Москву, на тот последним ханом был Едгер хан. Он как раз участвовал, чтобы его привели к престолу, да. Едгер был астраханский хан, последний хан Казани. Вот. И он писал очень красивые произведения, газели называются. И еще есть книга у него, историческое сочинение «Зафарнаме и виляет Казан», книга побед Казанского края, где описывает действительно, что Казанское ханство много лет подряд одерживало победу над русскими войсками, над надвигающими московскими войсками. И ну, вот, с строительством Свияжска и вот получается тяжелый такой династический период правления внутри Казанского ханства, вот это способствовало тому, что не смогли как бы вот уже последний поход преодолеть московское государство, захватило полностью территорию. Вот он описывает это событие, и он в 1552 году своими учениками воевал до конца, и последние его упоминают, что он был на крыше соборной мечети, и вот там, сражаясь, погиб. Вот, и этим завершается история жизни. Похоронен где-то в общей братской могиле на территории Кремля. И таким образом он вошел в историю татарского народа как шахид, как мученик за веру, за свою родину, как поэт, как выдающийся религиозный деятель. Вот, и в честь него спустя 450 лет был построен мечеть в Казанском Кремле. То есть возрождена вот эта соборная большая мечеть и названа уже с именем Кул-Шариф. И этим он вошел в историю. Про него и книги были изданы, найдены были его произведения, которые были переведены и изданы. Вот. 3 вопроса можно? Давайте по этой теме. Да, по Кул-Шарифу, конечно. Первый, вот его труды, получается, все же было сожжено во время завоевания. То есть его труды, мы знаем о них, о том, что это прекрасный 7 газелей, из-за того, что эти книги ушли куда-то
Мгм. в арабских Эмиратах, Да, не знаю, куда на они. восток, да. Ага. То есть Его это нашли, эти произведения, в других странах, не у нас, потому что сам архив Казанского ханства был полностью уничтожен, а, документов ничто не сохранилось. Тут даже специально велась политика, чтобы вообще убрать историю из сознания татар, как бы уменьшить максимально исторические вот эти данные, культурные ценности. Поэтому мы в Казанском Кремле не видим ни одного здания, которое был сохранен с периода Казанского ханства. Только вот предположительно считаем, что Симбике, минарет вот относится к тому времени. Ну, еще есть гробница. И также, что мы можем отметить, ну, фундаменты зданий, естественно, того времени. Вот, в этот период, поэтому литература, естественно, документы были утеряны. знаем о других, да, понятно. Второй вопрос. Получается, уверенно было сказано, что он похоронен на территории Кремля, но может Там есть же, наверное, вероятность, что он похоронен вот где братская могила, где вот храм павшим воинам, нет? Там считается, это на территории Казанского, это Казанки, да? Угу. Там русские считаются похоронены. Там все вперемешку же будут похоронены. Обычно в тот период отдельно хоронили, уж все равно это русские к своей там яме их, татар отдельно старались. Поэтому тут на территории Казанского Кремля была большая, там большой овраг же, туда все скидывали, потом Ну, закапывали. разбирали. Да. Ага. И еще есть могила, где улица Московская, да, современная вот улица, там есть небольшой парк с глобусом. Вот там был тоже большой кладбище, большое кладбище. И за Кремлевскими стенами тоже было большое кладбище. И еще есть одно кладбище на территории мечети Искаташ. Там вот считается тоже много воинов Казанского ханства похоронено. Там даже стоит камень, что этот камень в честь, и мечеть в целом в честь этих воинов. Может, и там шли, да? Ну нет, думаю, ближе, потому что как бы территория же она. Третий вопрос. Сколько в итоге осад было неудачных у Ивана Грозного до того, как он в итоге возымел успех? Ну, несколько были зимние походы, летние походы. Я И вот просто в Википедии прочитала, что 5, вот, а со мной недавно активно спорили, что все-таки 3. нет, Ну, больше, понятно. больше должно Но быть. оба покрывают вопрос, ну, ответом несколько. Да, и до него отец его сколько раз приходил. То есть это такая политика шла уже. Так, идем дальше. И вот территория Казанского ханства стала территорией Московского государства. И началось, ну, как бы притеснение, скажем так, местного населения. Татары стали второсортными, потому что, ну, как бы русские стали основной такой государствообразующим народом, поэтому и как победители имели больше, скажем так, прав. И вот этот период особенно тяжело было с религиозными правами татар, потому что ислам был для татар это такой естественной, органичной религией, а стали правители московские насильно насаждать православие татарам и другим нерусским народам. Тем самым думали, что приняв православие, они станут более таким однообразным, однотипным народом, и ими управлять будет легче. И вот где-то больше 200 лет шла политика насильного крещения, и это шла такими жесткими методами, как бы некоторые годы спокойно, некоторые годы очень жестко. И на тот период очень много мечетей, мадресе было разрушено, народ вынужден был уходить из своих мест жительства. Вот их днем крестили насильно войсками, священники войсками пришли, всех крестили, и тем остается выбор, как бы остаться жить в таком положении, как бы юридически они уже стали православными, хотя они в душе вообще мусульмане. Или второй вариант — все оставить, уехать в другие земли, где еще нет власти московского государства, за границу имею в виду. И вот большинство уходило за рубеж, то есть это земли башкирские, южнее вот территории Ногайской Орды. И таким образом очень много татарских деревень из центральной части вот Татарстана ушла туда. И в этот несправедливый период, скажем так, очень много было восстаний. Татары постоянно восставали. Сперва вели войну за свободу, то есть они хотели восстановить
Казанское ханство, свою государственность восстановить. Там много было лидеров. Их имена сейчас не буду перечислять, потому что это было раньше, мы это говорили. Вот один из... И также второй вели войну за религиозные права, чтобы им разрешили свободно исповедовать ислам, строить мечети, все, чтобы их права соблюдались. Как бы это естественные права. И вот один из таких лидеров восставших был Мулла Батырша. Его звали Абдулла Алиев. Вот он, когда стало уже невыносимо тяжело, ну, давайте коротко скажем, он родился в 1710 году в деревне Карыш Уфимского уезда Казанской губернии. Вот, и окончил медресе в деревне Ташкичу Казанского уезда, работал имамом и директором медресе. И вот был очень авторитетным, уважаемым человеком. Когда уже политика, колониальная политика царского режима стала уже невыносимой, большие налоги некрещенным жителям, да, и продолжалось вот это насильное крещение, и все это очень сильно обострило внутри населения атмосферу, и вот тут было два выхода. Или как бы договориться с властями, чтобы восстановили их справедливые права. Ну и второй выход — это взять оружие и воевать, чтобы власти, хоть они понимают, что они погибнут, там как бы у государства оружия и войск много, но тем не менее это что-то может изменить, скажем так, в главе, в правитель, что они поймут, что так нельзя с народом поступать. И вот он поднял в 1755 году восстание, в которое участвовали татары и башкиры, поэтому он считается героем и татар, и башкир, и еще другие местные народы, чуваши и мартва, кто там был рядом, потому что это тоже их касалась общей судьба. И вот началось огромное восстание, которое целый год продолжалось, и в конце концов, естественно, что правительство войска их победили, он стал уже, ну, часть, там были такие войска победили правительственные, им сказали, восставшим, мы даем амнистию, как бы возвращайтесь в свою мирную жизнь, да. Часть ушла, там казахские земли переселилась дальше, часть осталась в мирной жизни жить. И вот в результате восстания, естественно, это было огромное восстание, которое напугало и властей, это огромные средства потратили, чтобы его подавить. Что это дало? Ну, дало то, что как бы власти стали уже помягче вести эту политику в отношении крещения. Убрали вот эту Лука Канашевич, архиепископ, который очень сильно жестоко вел политику крещения. И чуть позже была уже разрешена в том же году, скажем, там уже Екатерина была, разрешила она построить мечеть в Казани. Это мечеть Марджани и Апанаевская каменная мечеть. То есть, ну, это все как бы следствие того, что, ну, правитель же не понимает ситуацию, когда не приходит какая-то, ну, у нас как решают проблему в России? Когда дырка появляется в одном вопросе, проблема какая-то, тогда только начинает действовать. И вот здесь тоже как бы этот вопрос долгие годы не решался. Вот, восстание — одна из таких лепт было к тому, чтобы изменилась эта не очень приятная ситуация, как бы сложная ситуация. Так, он долго скрывался, и в итоге его поймали и отправили в тюрьму. Даже сохранилось письмо Елизаветы Петровне, где Батырша описывал, что почему он поднял восстание, из-за чего это как бы все происходит. Его посадили в Шлиссельбургскую крепость, и там он 6 лет сидел. В итоге, он хотел выйти, и он охранников своих смог победить, убить, и в итоге уже при выходе его снова поймали и убили. Он вошел как герой татарского народа. Поэтому Батырша для татар и башкир очень таки главный герой, который боролся за что боролся? За права, за религиозные и национальные права.
Так, ну, на тот период еще один ученый появляется, Таджиддин Ялчугул. Изображение так условно только мутно нарисовано. Был татарским, башкирским выдающимся историком, ученым, писателем, педагогом, и был еще духовным наставником, шейхом Накшбандийского тариката, и также целителем людей. Вот, родился в деревне Чалпа Азнакаевского района, получил религиозное образование, вместе с отцом совершил в детстве хадж, и в Турции остался учиться. На тот момент Османская империя. 14 лет он там проучился. Снова потом встретился с отцом, который второй раз уже шел в хадж. И вместе с ним потом совершили хадж они, и вернулся он на родину. Жил некоторое время в Казани, в Москве, Нижнем Новгороде. И стал потом, после смерти отца, работать в религиозной сфере. Так, писал книги, преподавал, посещал различные окраины деревни, регион свой часто посещал, путешествовал, лечил больных. То есть у того времени у многих ишанов была такая способность как бы своими молитвами излечивать людей. У него такой дар был целительства. И он написал несколько интересных произведений. И вот одна из них это, допустим, посвященная истории Таварихи Булгарии, которая говорится, что в Булгар пришли 3 сахабы, и они принесли ислам. Алмаз-хану вылечили дочь, и он принял ислам, и этим самым приняла элита ислам, и стал ислам распространяться в Волжской Булгарии таким образом. Он об этом здесь описывает. Также самое известное произведение это Рисаля и Газиза, послание Азизе, типа дочери, это дочь ее. Вот. Это суфийское произведение, в которых описываются духовные состояния людей, важность нравственного и духовного развития. На данный момент это произведение издано несколько раз. До революции в татарских мадресе его изучали. То есть это такое интересное произведение, рассказывает о духовных уровнях людей и состояниях. Полезно. Следующий герой татарского народа это Абдурахим Утас Имяни, тоже выдающийся религиозный деятель, мыслитель. Он поэт тоже. Родился 1 августа, Лев, 1754 года в Чистопольском уезде Новокадеево, деревне Новокадеево. И ранее лишился родителей, воспитывался у родственников, учился в медресе в Каргале, это Оренбургская область. И далее поехал в Среднюю Азию. И там он получил уже свои такие объемные, большие фундаментальные знания, вернулся на родину, работал имамом и руководителем медресе в Казани и в Оренбургской губернии. Писал на татарском и арабском языке, автор поэм, стихотворений, богословских трактатов по философии и других наук. Он хорошо знал средневековых авторов, таких, больше связанных с духовной тематикой. Газали, Аттар, Джами, Руми, Аллахьяр. Это были суфийские духовные наставники того времени, и он тоже к этому был очень близко. То есть он был тоже в высоком духовном состоянии человек. И написал произведения, которые как раз описывают необходимость духовного роста, описывают то, что есть духовные наставники, есть настоящие духовные наставники. То есть он он больше заботился о том, чтобы не было эта косность в религиозной сфере, а была такая объективное понимание действительности, не было, чтобы застоя в мысли. Он был за развитие религиозной национальной самобытности. И свои книги писали на тот период пером эти мыслители. Поэтому он разве до Бухары не учился в Казанской губернии? Считается в Оренбурге. Там была известная такая медресе Каргале. Нет, Каргалы была такая деревня Оренбургской области, которая занималась посредническим оптовой торговлей. Возможно, приезжал, но он большие свои основные знания получил там, в Оренбургской области. Возможно.
что он приезжал, может, учителем был. Ну, по крайней мере, вот, Марджани его потом на Бухару сориентировал. он раньше жил, чем Марджани. Смотрите. Он жил в вы- 1834 году, умер. Вот его могила находится... Верить, я уже запомнила вот так. Его могила находится в селе Тимяшево Ленинского района. Это прям мавзолей настоящий. Мало у татарских духовных деятелей мавзолеев, вот у него есть мавзолей. В Турции у каждого духовного, можно сказать, такого выдающегося духовного деятеля есть мавзолей. А у нас вот у него только есть. У татарских ханов в Казанском Кремле есть. Красиво. Интересный такой, самобытный. Сохранилось его произведения, которые были переизданы. Вот один из ученых Казани, Рамиль Адыгамов, он свою диссертацию как раз посвятил изучению наследия трудов Абдрахима Мутазимяни. Следующий, вернее, у нас 8 часов уже, да? Так, мы тогда продолжаем все это на следующей паре. Тут очень много, если сказать. Про каждого, если рассмотреть, то на следующей паре уж у нас есть Каюб Насири, Марджани, эти вот деятели, тут полно их. На следующей паре продолжим. Спасибо. Вам понравилось? Да. Есть вопросы? Все понятно было. Якш. Все, на этом завершаем.